представляете, что происходит? У нас дома сестра, я и тетя. Ну, в наше окно кто-то стучится. Я боюсь так очень сильно. Его не слышно, потому что сестра сказала, тетя ноутбук включила. Мне так страшно, я сижу сейчас в нашей комнате. Я просто лежала вот здесь и слышу стукс, стукс, стукс. И мне какой-то номер звонит. И я такая прочитала, и я даже не хочу слово произносить. Мне так страшно было. Там на улице сейчас отличная погода. Сейчас у меня скоро мама приезжает. Тетя у меня тут сидит в нашей комнате. Их когда не было, сестра, к нам в дверь стучались кто-то. Я посмотрела. И у него лицо вот так. Из вот этого часть лба вот так кровь потекла по всему лицу. Из носа, даже прям из вот этих. Я вообще закрыла, дверь закрыла тоже на крючок. Но слышу, как крючок. Наверху он не смог открыть. Что наверху надо несколько раз. А потом слышу, потому что он чик-чик-чик делает. Она чиха делает. Такие мы я наверху закрыла и внизу. Стучат. Ребята, он обратно здесь. Что мне тетя? Стоп. Серьезно говорю. Вы не слышите этих звуков? Я так испугалась, потому что там чья-то кукла валялась. Я, короче, вышла. Раз, два, три, убегаю. Такая выбегаю. И там под кроватью кукла валяла. А это кукла, оказывается, моей сестре. Я уже извините. Кстати, вот у меня мама тоже. Я хочешь, я тебе накрашу? Нет, спасибо. Нет. Сейчас у нас уже вечер, ребята. Как видно вам. Вон там, где камни, вон яма. Там мы бедного хомячка закопали. Кто-то за машиной. Это выливается. Мне так страшно. Мне так страшно, ребята. Кому не страшно, подписывайтесь. Лайкусик, подписка, коммент. Пожалуйста, ребята, я храбрая. Мед это полезно. Одну ножку. Кто любит мед? Ставьте комментарии. Пишите в комментариях, ставьте лайки. Те, кто хочет продолжение, ставьте лайк.